15 апреля текущего года сотрудниками уголовного розыска Главного управления Национальной полиции в Запорожской области с привлечением спецподразделения была ликвидирована организованная преступная группа, которая специализировалась на разбойных нападениях на частных предпринимателей. В состав указанной преступной группы входило три гражданина, жителя города Запорожья, один из них бывший сотрудник правоохранительных органов. Данную информацию мы получили около двух месяцев назад и обеспечили документирование преступной деятельности указанной группировки. В результате мы установили, что в период с 10 по 14 апреля злоумышленников привлекла внимание автостоянка, находящаяся в коммунарском районе города Запорожье, где они под забором прорыли лаз, проработали пути отхода, сделали несколько репетиций. К сожалению, на тот момент мы не понимали, кто станет объектом посягательства данных злоумышленников. Поэтому было принято решение о переведении на усиленный вариант несения службы сотрудников уголовного розыска и спецподразделения. 15 апреля рано утром все члены преступной группы начали активное движение в сторону указанной автостоянки. Нами был поднят по тревоге спецподразделения и сотрудники уголовного розыска. По прибытию на место дислокации автостоянки во время совершения разбойного нападения злоумышленниками на женщину. Им оказалась женщина, частный предприниматель 1966 года рождения. Злоумышленники ударили ее гантелей в область головы. Благодаря профессиональным действиям сотрудников национальной полиции и спецподразделения злоумышленники, два человека было задержано непосредственно во время совершения данного преступления. Один из правонарушителей был задержан в своем автомобиле, который находился недалеко от стоянки и обеспечивал пути отхода преступников. Женщине была оказана вся первая медицинская помощь, она направлена Лечебное учреждение. Состояние его, ее в настоящее время стабильное. Злоумышленники арестованы, находятся в СИЗО города Запорожье. Открыто уголовное производство по части 4 статьи 187 Уголовного кодекса Украины. И после проведения всех судебно-медицинских экспертиз будет решен вопрос об открытии уголовного производства покушения на убийство. В ходе проведения следственных действий по этому уголовному производству нами на сегодняшний день установлено о том, что данная преступная группа действовала на территории города Запорожья в период 2015 года. Нами уже доказывается причастность их как минимум к пяти разбойным нападениям прошлых лет на территории города Запорожья. No, yeah,